Всем здравствуйте! Будем сегодня приготовлять рыбу на рожне. Рожну вот я уже выстрогал, 2 поперечные. Ну и, собственно говоря, вот сама рыба. Вот сейчас начнем ее разделывать. Рыбу вдоль хребта распластал, немного подмороженная. У нас уже зима, мороз первый, такой добрый. Вот сейчас буду ее насаживать на рожну. Вот сейчас будем ставить рыбу запекаться. Вот таким вот способом. Так, рыбку перевернули, как видите, подпекается. Уже аппетитная корочка стала появляться частями, конечно. Рыбу я предварительно дома чешуи почистил. Если бы не почистил, конечно, было бы более красиво. Но как сделал, так сделал. Вот смотрите. Какая красота. Сейчас еще 2 штучки зарядил. Сейчас будем жарить остальное, запекать. Вот так вот рыба на рожне. Вот появляются пузырики. Обжарена такая аппетитная корочка. Сейчас мы еще немного попечем на этой стороне. Ну и будем переворачивать, пропекать следующую. Ну вот, пропекаем вторую сторону. Уже пропекли, красиво обжарилась. В принципе, рыбка уже готова, так как сама по себе порода довольно-таки нежная. Вот, сейчас пропеклась на 100% у нас. Сейчас будем кушать. Вот такая вот красота.
Легко пропеклась. Все здорово, вкусная. У нас как на мангале жарятся еще несколько штучек. Но это немного уже, конечно, другое блюдо. Хотя по вкусу крайне похожее. Ну все. Всем приятного аппетита. Всем пока-пока. До новых встреч, ребятки.